Вы, конечно, скажете, какое нам дело до западной техники, если нам их не продают. Да, в чем-то вы правы, но нельзя забывать, что мы живем в постоянно меняющемся мире, и кто знает, что будет завтра. Ну а для самых больших скептиков я, конечно же, расскажу немного про нашу отечественную авиацию ближайшего будущего. Самый долгожданный у нас это МС-21. Средний магистральный самолет нового поколения, вместимостью от 163 до 211 пассажиров. Передовая аэродинамика, двигатели и системы последнего поколения обеспечивают высокие летно-технические характеристики и низкие эксплуатационные расходы.